И в завершении выпуска о погоде 15 января днем на юге области небольшой снег. На севере и в центре низовая метель. Ветер восточный 9-14 метров в секунду, на севере, востоке и в центре региона 15-20 метров в секунду с порывами до 25 метров. Температура воздуха ночью 17-22 градуса ниже нуля, на юге минус 13, днем 12-17 мороза, на юге минус 9. В Актубе переменная облачность, без осадков, ветер восточный 7-12 метров в секунду, порывы могут достигать 15-20 метров в секунду. Ночью морозы до минус 18-20, днем минус 13-15. Прогноз погоды по области на 16 на 17 января. На юге, востоке, в центре области снег, метель, гололед. Ветер восточный 9-14, на севере, востоке, в центре области 15-20, порывы 23-28 метров в секунду. Температура воздуха ночью 17-22, на юге области 13, днем 12-17, на юге области 9 мороза. 17 января 20-25, на юге области 17, днем 15-20, на юге области 12 мороза.